Жуйте отчетливее, чтобы было видно. Женя, салфетки мы все взяли, выйди, сейчас я вам дам. А у нас тут тарелка. Хотя, у вас там свободная тарелка? Да, пожалуйста. Спасибо. Ася, там устроил где-нибудь, Ася? Ты где-то устроил? Что я хочу сказать? Майна, голову такое ощущение, что на подсолнухе никого не кормили. Да, вообще еще там вот салат. Я не знаю, фруктами? Нет. Обладали. Да. Начали. Наконец-то. Наконец-то. Да. У нас в городе есть театральная группа. Называется «Моя дорогая». Мне нравится одна ее песня. Секундочку. Называется? Кому капучино? Три капучино. Называется «Иван Дурак». А еще кому? Это какао? Мне сказали сначала технологический капучино, а потом какао. Кому еще? Технологически? Мне с рождения не весло. Как стрела, так болотный враг. Как набьюсь, становлюсь козлом. И в дозоре наверняка задремаю под утро я. Полюби меня, дурака, Василиса премудрая.
Сколько помню, спокон веков, хохотал надо мной народ. И тулуп у меня не ног, и конек подо мною рот крутит пальцами у виска. Детвора золотокудрая, полюби меня, дурака. Василиса премудрая, полюби меня, дурака. Василиса премудрая. Не видать, сколь не зазывай ласки нежности девичьи. Красным девицам подавай женихов королевичей. Жизнь испортили навека мне предания народные. Полюби меня, дурака, но хоть ты земноводная. Полюби меня, дурака, но хоть ты земноводная. Тишина, Макаревич, тишина. Все уже знают конец уже. Какой? Да, да, да. Ой, хороший лунак, который сидит. Вообще я с тобою скоро, и мы с тобою разом из города уйдем. Вдох, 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 вдох. Едем в лесу тревучим мире, на горной круче сами себе построим дом. На-на-на-на-на-на-на. А вокруг такая тишина, что волик не снилась нам с тобой. И за этой тишиной, как за стеной, будет место нам с тобой. Верим, покрепче славим рядом, на цепь посадим осень, почти голодных псов. Гав-гав-гав-гав! Чтобы они не спали к дому, не подпускали к море врагов и дураков. Что вовек не снилось нам.
Скажи, проходишь?
Либо на диван Против нас, не справляются с ними без нас. Наши люди.